Всем привет! Сегодня выпуск для, так сказать, новичков в рубрику начинающему системному администратору. И, судя по тому, что валяется у меня на столе, мы про обжимку кабеля. Вот. Просто покажу, как это делается. Ничего больше. Берем зачисточку. И снимаем оплетку. Срезаем лишний кевларовый усилитель. И, собственно, разматываем жилы. Когда снимаете облетку, смотрите, чтобы зачисточка не повредила жилы. Вот. Вот как раз такой случай. Поэтому придется все обрезать. На обжимке есть специальные ножи для этого. И зачистить заново, только уже более аккуратно. Так. Не умею. Вроде в этот раз провод не поврежден. Разматываем жилы. Так. И выстраиваем их сразу в нужном порядке. Вот. Раз. Нужный порядок — это у нас бело-оранжевый, оранжевый, бело-зеленый, синий, бело-синий, зеленый, бело-коричневый, коричневый. Укорачиваем. Вот. Где-то до такого вида. Вижу. Вот так вот. Проверяем, что провода лежат ровно, и вставляем их в джек. Проверяем с этой стороны, что все жилы достигли уровня ножей. Также смотрим, чтобы оплетка провода попала под зажим. Вот. И после этого обжимаем ее. Так. Провод обжат с одной стороны. Проверяем, что не накосячили. Вот.
берем другую сторону провода и повторяем наш успех. Снимаем оплетку, убираем лишний кевлар. По большому счету кевлар тоже зайдет, будет прижат, когда вы запихнете оплеточку под прижимную часть джека. Так. Располагаем их по схеме. Обрезаем и запихиваем под оплет. Коричневый полох зашел. Проверяем, что все жилы достают. И обжимаем. Ну, честно говоря, обжато так себе. Ну, и для того, чтобы проверить, что мы не лоханулись, берем тестер. Вот такой вот модный тестер. Вставляем два конца провода. И первым пунктом смотрим. Я надеюсь, тут видно. С этой стороны написано «Пас». Значит, прозвонка прошла успешно. Вот. Да, наверное, все-таки надо немножко про тестер сказать. Это китайский тестер. Его лучше искать по партнамберу NCT3. Вот. Выпускается разными фирмами. Вид один и тот же у всех. Но он стоит своих денег. Работает от батарейки Крона. Умеет прозванивать провода. То есть он показывает номера проводов, номера жил в проводе с одной и с другой стороны. То есть, если у вас провода где-то будут перепутаны и вы ошиблись с раскладкой, ничего страшного, он покажет, какие жилы и с какой стороны конкретно неправильно обжат провод. Ко всему прочему, у него есть еще вот такая штука. Вставляете в нее, и она начинает пищать. Я думаю, это слышно. Вот. То есть, прозванивая провода в пучке, вы запросто с помощью него определите, где какой провод, как бы просто по писку. Также он умеет мерить длину и парность провода. Вот. Ну, must have, в общем. Также скажу про обжимки. Хорошая обжимка — это вот такая вот. У меня, к сожалению, сейчас с собой нет херовой обжимки. Вот. Плюс ее в том, что она обжимает вверх. То есть, так сказать, поршень идет по прямой, вот, и загоняет ножички в джеке туда, куда нужно. Вот. Есть такие же или похожие обжимки с угловым обжимом, где разъем, дырки под разъем расположены сбоку. И поршни идут под углом. Если джек
некачественный, у вас с ним будут проблемы. Ножик пойдет не туда, не пробьет изоляцию, и контакта не будет, придется переобжимать. Так что вот такие вот обжимки must have тоже. Ну и всякие ништячки, вроде как зачистки. Хотя можно пользоваться и ножиком, никаких проблем. Ну, на этом все. Всем спасибо, до скорых встреч.